Ну, однозначно не было сборов с такой повышенной интенсивностью, то есть и с таким, скажем так, загруженным днем по минутам, по часам. Таких пока сборов не было. Вот. Сейчас все интенсивно. Хорошо, что с мячами, но однако с мячами тоже, оказывается, можно загрузиться у углу. То, что краще, бегать или... Чи... Нет, для футболиста однозначно и гораздо полезнее. И то есть, нужнее все-таки работать с мячами гораздо полезнее, то есть и так лучше психологически, то есть проходить заборы. Но все равно очень тяжело болят мысли. это... Мы понимаем, что это нужно пережить, чтобы стать сильнее и показывать хороший результат. Да, уже постепенно вписался в коллектив, то есть хорошо. Много молодых футболистов и с опытными футболистами то есть, тоже хорошо общаемся, то есть, потому что встречались и на футбольных матчах в чемпионате Украины к тому же легко то, что с многими из ребят я выступал за юношеские и молодежную сборную Украины, и поэтому вообще, честно говоря, ну я человек достаточно то есть, коммуникабельный, открытый, поэтому мне легко находить общий язык с людьми в коллективе. Ну, однозначно было тогда приятно, я знал, что заканчивается контракт с футбольным клубом, клубом Черноморец. И там, в течение определенного времени получил предложение от футбольного клуба Карпаты. У меня были различные предложения не только из футбольного клуба Карпаты, но я выбрал именно Львов. Ну, однозначно, у меня характер бойца, который должен выходить, выкладываться, биться за команду, за болельщиков с первой до последней минуты. И поэтому иногда, конечно, эти эмоции переполняют. Я понимаю, что нужно где-то в некоторых эпизодах их сдерживать, более грамотно сыграть, умнее. Буду, буду, работать в этом направлении. Потому что когда я смотрю там матчи чемпионата Англии, чемпионат Германии, там есть людей изначально предупреждают. То есть, а мне сразу знают, что Филимонов там жесткий футболист, у меня уже такое ощущение, что желтую карточку дают уже в трибунном помещении. То есть, вот так вот, поэтому, ну, однозначно буду стараться более грамотнее, это, я уверен, все придет в работе, быстрее работать ногами, и я знаю свои минусы, и буду работать над этими моментами. Ну, однозначно, я такой человек, у которого такой характер. И позиция у меня такая. То есть у меня есть много и примеров футбольных знаменитостей. Тот же и Джанара Гатуза, и Даниэля Дероси, Иван Бомель. Там тот же Раджа Найнгалан, то есть играет очень жестко вообще. То есть Ройкин тоже мне очень нравится. Но это люди всегда выходили, бились за каждый, за каждый мяч. Я а считаю. На тренировке это аккуратнейшее. Да, однозначно, потому что это партнеры по команде, однозначно. Я не могу, я должен уважать своих партнеров по команде и ни в коем случае я не хочу никому нанести травму, поэтому, конечно, я играю гораздо аккуратнее. Я стараюсь заводить партнеров, вести за собой. Вот этим бойцовским характером. Во-первых, мне сделали хорошее предложение руководство Карпат. Во-вторых, я трудностей не боюсь. Ну, и в-третьих, я еще раз повторюсь, мне импонировал этот футбольный клуб однозначно. Польный клуб Карпатами импонировал вот этот стиль игры, когда люди тоже, я опять же повторюсь, выкладываются и принял решение такое, что нужно двигаться дальше однозначно. Мне я почувствовал внутри себя, это, что нужно двигаться дальше. Тобто -то бачишь тут перспективу? Да, однозначно вижу перспективы в развитии клуба и в собственном развитии в игровом плане. Я чувствую, что я могу стать лучше.